Привет! А сегодня на обзоре у меня удивительная вещь. Я давно о ней мечтала. Это беспроводной пылесос. Да, очень удобная вещь для кухни или у кого есть ступеньки. Так, мне нужно. Парам-пам-пам. Сама выпала мне в руки. Обожаю читать инструкции. Юк. О. Вот так. Что-то мне это напоминает. Ага, блок питания. О, работает, он даже подзаряжен чуть-чуть. Пустим. Можно уже здесь что-нибудь пропылесосить. Вот так. Получается, вот он весь фильтр. До щелчка. Знаете, что здесь болтик? Когда не знаешь, как собрать, надо обратиться к инструкции. Как здесь, какая отверточка у нас подойдет. Возьму самую большую. Теперь соединяем и закручиваем. Здесь подключать питание. Все, собрано. Нет, я пойду чистить лучше лестницу. Подключаем вот сюда. Он заряжается. Вот здесь индикатор. Вот я его закрываю. Здесь он горит. Ну да. Нажимаем на кнопку. Крутится четко. Пойдем пробовать на ступеньки. Несколько скоростей. Давайте сделаем вот самую максимум. Не особо шумный, но брала я его именно для ступенек, чтобы пылесосить ступеньки. Вот. В принципе, чисто он пылесосит. Вот как было грязно, и вот как стало чисто. Кстати говоря, он хорошо становится. У меня предыдущая модель была, она все время падала, то есть я ее не могла поставить вот так вот нормально. Как я вам в роли домохозяйки?